просто не могу больше ехать. Я сейчас засну, реально. Это какой-то пиндец просто. А я еду, меня уже просто лепит от того, что мы едем, блин, 5 километров в час. Меня просто вырубает уже. Я выехала без 24, приеду в 7. Я никогда в жизни 3 часа еще до дома не ездила. Вот поэтому пока пробочка, решила в эфирчик выйти. Что делать? Ты еще тут? Пипец. О, салам. Салам православным. Салам тем, кто толкается в пятничной пробке. Привет, привет. Висну? Ну, может быть, это в дороге просто интернет плохой. Пипец, я не могу, у меня уже все жопа квадратная. Жесть, просто жесть. Хороший карандаш для бровей, короче, называется микро-тату, L'Oréal фирма. Офигенный. Почему с Крис очень двинула? Потому что мне Миху не с кем оставить. Так бы двинула. Крутые серьги, а у меня еще сумочка. Сыворотка. Ребят, запомните раз и навсегда, ни одно средство не даст быстрого эффекта. Так не бывает. Во всем нужен комплексный подход и регулярное использование. И только тогда вы увидите результат. Один раз намазаться и стать красоткой, такого не бывает. А с папой оставить, так он же работает, как я его оставлю. Я сейчас сама даже не знаю, я так-то и в сад опаздываю, мне как бы всем его забрать, а я еще даже вообще близко не дома. О, продвигаемся немножко. Бабули и дедули тут нету, они же не в Москве живут. Мне здесь вообще ребенка не с кем оставить. Стрелочки коричневые? Нет. Черные. О, мотоцикл. На дом 2, конечно, не хочу вернуться. Зачем? А с Глебом мы просто ржем. Я его называю там что-нибудь типа свинья. Он меня тоже там называет плохими словами. Ну, это так, шуточки. Не думала чуть спустить нижнюю губу. Не, ребят, не думала. Насчет отдыха еще не знаю. Ну, чтобы отдыхать, надо заработать бабки. Если заработаю, то, конечно. Давай поспорим опять, кто кого любит сильнее. Открыть перед тобой, ты такой же, быть сумей меня. Постоянно что-то колет внутри. Губки, да. Такие вот они у меня. Мишке уже 5-й год пошел. Ногти тоже желтенькие, красивенькие. Ну, Кристина возвращается на дом 2. Вообще первый раз слышу эту информацию, если честно. Тише, тише. Она никуда
вроде как не возвращается. Я люблю рэпчик, я вообще много чего люблю. Ну, у меня разносторонний вкус. Когда мы пришли на Дом 2, Мишке было 4 месяца. Привет всем бабонькам в этом эфире, все, я не могу. Диман, ты опять хочешь, я не знаю, моих подписчиц ввести в заблуждение? В каком городе вы живете? В Москве. Да, ребят, на реснички записываются, но в последнее время надо мной, походу, стебутся. Они записываются, они со мной общаются и просто не приходят. Вот вчера, например, с девочкой переписывалась, говорю, все, вы придете? Да, приду. И что, вы думаете, она пришла? Нет. Ну, как бы я пока косметикой там занималась, своими делами. Со следующей недели, ну, опять начну записывать. Ну, не ответственно, я даже не знаю, как это называется. Я говорю, мне кажется, что они меня просто стебут. Насчет предоплаты, ну, возможно, да, это верное решение. Так и надо делать. Эта девочка, а я ей больше не писала. То есть она не пришла. У меня с такими разговор короткий. Нет. Тогда я просто писала, чтобы даже вам показать, что никакую они херню на это отвечают. Я просто, ну, как бы она больше до меня не допишется. И больше я ее явно не запишу. Зачем мне этот гемор? Я полдня сидела и ее ждала. Могла бы своими делами позаниматься. Чекули, привет, ребят! Обратите внимание на хлопца. Инстаграм ДМК 555. Он уже вот внимание свое, видите, как привлекает, точнее ваше. С Глебом общаюсь, да. Глеб, привет! Мы вот так с ним общаемся. Какие планы на выходные? Вообще не знаю. Ну, как всегда, с ребенком. А чем будем заниматься? Фиг его знает. Чекули морозятся. А что они морозятся, интересно? Блядь, я так в туалет хочу. Я уже даже штаны расстегнула. Привет вообще. Блядь, а еще ехать и ехать. Без 26, пипец. Вдруг с ней что-то случилось по дороге. С Крис? Крис в Сочи отдыхает. Что там с ней может случиться? Блядь, вот это вот иди посы. Куда? Куда? Может быть, вот в этот ряд поссать, или вот в этот ряд нассать, или может быть вот в этот сесть нассать, а? Глебовским родителям Миша ездил вот в том сентябре. Да, в том году в сентябре он ездил. И сейчас вроде как Глеб хочет Миху забрать в июне. Свозить туда, на родину. Ты меня будешь пиарить или что? Вот, что вы меня все используете, я не пойму. Вот, что, блядь, ты, что Коваленко. Пиарь меня, телок мне ищи, еще что-нибудь. Офигеть. Ребят, пиарю Димана, короче. Собака ДМК 555. Его инстаграм.
Заходите, смотрите. Вот мой родной цвет волос. Вот он. Это просто у меня, ну, осветление, светлые пряди. Собака Диман. Оп. Продвинулись опять немножечко. Ну, один фиг мне еще ехать и ехать. Вон Диман тебе пишет, Орлова Александра, привет. Крис с Сашей не помирились, короче. Я не собака. Да потому что, я говорю, вы все эти бессовестные просто. Ищите кругом свою выгоду. Я с вами общаюсь просто так. А вы со мной только из-за выгоды. Говорят, что второй день такие пробки. А почему? Потому что пятница. В пятницу всегда сосалово. Везде вообще. Ну, люди, кто за город едет, кто еще куда. Все с работы куда-то толкаются. Ну, это вообще ужас. Причем ремонт на ремонте. Авария на аварии. КамАЗ встал там. Или фура, блин, 3 полосы закрыла. И все стоит. Диман, ты смотри, сколько их много. С них иметь нечего. Вот. Ой. Куда хотела бы съездить, отдохнуть? Да фиг его знает. Ну, куда-нибудь на морюшко однозначно. Куда едешь? Я еду домой. Все никак не могу доехать. В садик ходим, да, регулярно. Вот, последний раз он в феврале так заболел прям, что как бы неделю мы дома сидели, потом походили, опять на неделю засели. Но это вот в феврале было, а сейчас нормально. Зубы отбеливала года 3 назад. Но так как я люблю пить кофе и я курю, это все херня. Ну, если ты ведешь, ну, короче, если ты не куришь, не пьешь кофе, там какие-то красящие эти, то у тебя отбеливание надолго сохранится. А у меня нет. Моя детка. О, Аделька, вот, ребят, доктор Адель пишет, вот это губки ее. Мы просто в начале эфира разговаривали про губы. Ее рук дело, как говорится. Не боишься ездить за рулем? Нет, уже не боюсь. Я больше мотоциклистов, блин, боюсь, которые вот щемятся. Сохрани эфир. Сохраню эфир, ребят. Ну все, засмущал. Ну, Зай, ну у тебя правда руки золотые. Оп, тише. Меня тут фура щемит. Руки у тебя прям правда золотые, поэтому если девочки хотят красоту, то однозначно к тебе. Привет, Тюмень. Я уже устала. Привет, Тюмени, привет. На доме, конечно, есть курилка, потому что, ну, много людей курят. Глаз чешется. И план на выходные. Да никаких, ребят, с малым буду. Зай, ты в июне приедешь? Я приду. Конечно, я приду. Вообще сразу. Можешь прям бронить за мной местечко.
Так, что там ДМК писал? Продам вагон рубероида. Блять, что это? Сейчас. Что такое рубероид? Такой строительный материал. Аделька, ну тогда я тебе напишу. Я тебе напишу в WhatsApp и решим. Потому что я тут, я найду возможность и примчу. Зачем такие пельмени сделала? Так, у меня не пельмени. Вы же пельмени не видели. Пол-шифер кладут на крышу. Конечно, я сделала вид, что я поняла. Жду ваших бухичей с Крис. Да уже здоровья нет, ребят, бухать. Ответь, ты золото любишь? Нет. Я люблю белое золото или серебро. Ну, хотя раньше носила желтое золото. Кофту эту мне кто-то вязал на заказ. У меня где-то в Инстаграме даже пост есть. Я отмечала девочку, кто вяжет такие кардиганчики. Просто, ну вообще там где-то года 2 уже этой кофте, наверное. Сколько минимум весила? 51, наверное. Ну, фиг знает, 50 весила, и 48 весила, и 45 когда-то было, когда была маленькая. Он имел в виду под крышу. А, рубероид под крышу, все понятно. А желтое золото еще в моде? Я без понятия, ребят. Я ж, как кто-то говорил, колхоз. Что там в моде, вообще не знаю. Тени на глазах, не знаю, какие-то обычные, коричневые. Сними ролик, как стрелки. Да я пыталась снять, неудобно мне. Я руками закрываю весь обзор, когда рисую. И снимать себя одной рукой, рисовать неудобно. Ставить куда-то телефон и рядом зеркало тоже мне неудобно. Это пипец. Предлагаю собраться и подписаться на меня. У тебя и так львиная доля подписчиков мои. Не забываем об этом. Тушь, ребят, Вивьен Сабо, Кабаре, стоит рублей 300. А я не помню марку теней. Ну, правда, у меня этих палеток столько, я вообще без понятия. Ну, могу домой прийти, показать. Оль, пора тебе уже в любовь с головой. После бублика, видать, пришла в себя. А зачем мне в любовь с головой? Мне и так прекрасно. Хорошая тушь, ты права. Да. Тушь отлично. Кондиционер включила, холодно. Окно открыла, жарко. Вивьен Сабо, Кабаре. Сейчас я... В прямой эфир с Мишаней. Он не любитель, он будет убегать. Я так-то сторис его, когда заставляю поотвечать мне на вопросы, он и то нехотя это делает. Сама за рулем, да.
еще раз, какая тушь. Вы ржете, да, надо мной? Машина у меня Hyundai i30. В Екатеринбурге не бываю, ни разу не была. Сейчас, ребят, подождите. Ой, рука уже устала. Сейчас я закрою, а то у меня тут... Блин, рука реально устала телефон держать. Бузова с бородиной курят. Да фиг как знает. В Глебу ездишь, в Кавалерово? Нет, конечно. Что я там забыла? Что ответить про Дерябину вам, ребят? Как восстановить ресницы после наращивания? Сделать ламинирование или сделать ботокс для ресниц. Это тоже очень полезная процедура. Я, кстати, скоро тоже буду делать это. Часто голову моешь? Ну, вообще, вот сегодня я помыла, завтра она уже будет так себе, послезавтра вообще пипец. Леворукая? Да, леворукая. С Глебом общаюсь. Почему не поехала с Дерябиной отдыхать? Я ж уже объяснила. Мне не с кем оставить ребенка. Как я поеду с ней отдыхать? С родителями Глеба не общаюсь. Машина Hyundai i30. Да все, у нас глухая пробка, мы вообще даже не двигаемся. Почему ты одна? Где малыш? Малыш в садике, походу, ночевать сегодня будет, потому что я туда не доеду. О, процесс пошел. У меня, да, перманентный макияж бровей. Делала мне его моя подружка Катя. Тоже 150 раз уже ее отмечала, и в сторисах, и везде. Очень классно делает бровки. Поспать и дальше ехать. Что за тупизм? Почему одни и те же вопросы? Ну, я тоже не понимаю. Я сначала думала, может быть, люди просто заходят. Ну, вот она только в эфир зашла и спрашивает, например, какая у тебя машина, или там, а где сын, или там еще что-то. А может быть, и не слушают. Если Мишку не успею забрать, как быть? Ну, конечно, там садик не закроется, потому что он частный, воспитатель не уйдет, они будут ждать меня до победного, просто, скорее всего, я за это заплачу какую-то сумму. Вроде бы как час, ну, задержаться на час, по-моему, 200 рублей стоит. Но я так никогда в жизни не делала, потому что, ну, я понимаю, что все дети ушли домой, что он там один будет сидеть, конечно, ему не кайф. Я бы сдохла, если бы были у нас такие пробки. Я тоже раньше очень сильно нервничала, переживала и бесилась. Ну, все равно привыкаешь рано или поздно к такому. Но один хер это вообще жестко. Частный сад стоит 27 тысяч рублей в месяц. Red Bull в машине, у меня сегодня фанта. В частном саду есть камеры, да. Специально читаю, чтобы чуть... Да, ребят, я, может, не успеваю прочитать, я же и на дорогу смотрю. С Глебом нормальные отношения. Зубы лечу не часто. Ну, когда надо, лечу. Вот пломбы делала недавно. Да, Глеб работает. Всем похуй, что у тебя фанта. Ну и вали отсюда вот тогда, Ирина.
в блок. А государственный что? Прописки нет. Очереди километровые. Ну, мы думаем над этим вопросом, ищем пути обхода. Рано или поздно, я надеюсь, что я Миху засуну в государственный. Тупые, говорит, вопросы про садик, про Бубулька, про Мишу. Уши мои, да. Помада. MAC, моя любимая. Оттенок 35, называется Honey Love. Офигенская. Подкрасимся. «Игру престолов» не смотрела, вообще не знаю даже, что это. Сериал какой-то типа, да? Квартиру я выиграла, но там прописка область. Это не Москва все-таки. Ну, говорили, что будет Москва, ну, потому что Зеленоград считается Москвой, а вот именно этот ЖК, Новый Зеленоград, приравняли к области, поэтому прописка областная получается. Телеведущей я быть бы не хотела. Про прописку я объяснила только что. Господи, сколько пафоса, поведения как у быдла. Так в каком месте вы у меня увидели пафос? Вот, может быть, как быдло я и соглашусь. Я могу как бы резко ответить и жестко сказать. Но чтобы я, блядь, пафосная была, это вообще... Вы, походу, первый раз меня видите. А чем плоха областная? Потому что в садике в Москве берут только с московской пропиской, ребят. С областью едь в область. Квартиру снимают за 31 тысячу рублей. Без ремонта квартира. Доход у меня от моего магазина Bliss Азия. Ну и реснички еще стала делать. Еду я домой, точнее за Мишей в сад. Все не могу доехать. Жесть, на хату на сад тупо хочешь 60 косарей. Да, согласна, это жесть. Образование высшее, у меня есть специалист по рекламе и пиару. И скучно одно, и скучно. Бывает скучно, да. Что за песня офигенная? Сейчас скажу. Сейчас я посмотрю, как она называется, не помню. Сейчас. «Обжигай меня» называется песня. «Обжигай меня». И как жить, садик, квартира? А как люди живут? Так и живут. Платят за садик, платят за квартиру, покупают еду, покупают одежду. А что еще делать-то? Тут особо нет других вариантов. Ты сегодня не как обычно выглядишь, необычно круто. Потому что я башку помыла и не стала делать дулю. Все успеваешь. Ну, не скажу, что все, но успеваю. Детский садик частный, да, ребят.
Боже, когда кончится эта дорога? Непонятно. А квартира, которую я выиграла, в ней ремонт надо делать. Вот в скором времени начну заниматься этим вопросом. Зато у Глеба ни забот, ни хлопот. Каждому свое. Любишь караоке ходить? Нет. Я не люблю петь и... Ну, не знаю, там все поют. Я, если иду в заведение, где музыка, то мне надо... Не чтобы кто-то ее пел, а чтобы она нормально играла из колонок. Поэтому караоке фиг его знает. Надо парнишу тебе. Надо. Ну ничего, как только, так сразу. У вас дождь идет? Шел дождик сегодня, да. А что не продашь? Квартиру, а я не хочу ее продавать. Зачем? Зачем продавать недвижимость, если у меня нет в этом, нужды? Квартира, конечно, моя официально. Я ее собственник. И я там прописана, и Миша там прописан. Глеб инициативу не проявляет, потому что он четко знает, что я с ним не сойдусь, и ничего невозможно уже. Да что за сеть у меня играет? В Москве легче реализовываться, чем в родном городе. Ну, здесь просто возможностей больше, в миллион раз. Но если будешь сидеть на жопе ровно и ничего не делать, то ты хоть в Москве, хоть в своем родном городе все равно будешь без денег. Как твоя собака справилась с соблазном? Блин, она задрала, честное слово. Она постоянно его жарит. Я говорю, ты девочка, кот-то вообще в шоке. Мне 26 лет. Эффект от заполнения носослезки вообще бомбический. Ну вот, вы видите, у меня раньше вот так вот было. Ну, короче, прям вот ярко выраженный такой круг и углубление. Да, с квартирой все решили, с налогами все решили, все, уже все прям порешали. Если бы я дала добро на сближение Глебу, он бы начал действовать. Но я думаю, он начал бы, потому что он всегда говорил, что надо семью там типа восстановить или там жить ради ребенка. Ну просто мне не кайф. Я вообще считаю, что жить ради ребенка это такой гон, когда родители не любят друг друга, собачатся, ругаются, матерятся, еще что-то. Но мы живем ради ребенка. Нет. Я поэтому и ушла. Смысл мне что-то с ним восстанавливать. Еще надо духовно развиваться, помимо материально. Ну, это уже второй вопрос. Мы сейчас про деньги разговариваем, а не про духовное развитие. Всяко надо развиваться. Так, пропустила я тут вопросом. Угу. Носослезку делать вообще не больно, ребят. Вот просто больнее всего делать губы. Это больно. Все остальное по лицу колоть вообще ничего не больно. Близкие, друзья в родном городе, конечно, остались. Как же без них? Круг углубления — это заполнение носослезной борозды. Любой косметолог, нормально знает, что это за процедура, и сделает ее.
Эта собака жарит кошек и говорит, что она, и показывает, что она главная. А я думала, ну просто, может, у нее половое созревание, там ей чикаться охота. Тем более у нее сейчас эти дни идут у моей собаки. Сил уже нет, когда они закончатся. Может быть, она поэтому на него прыгать стала. Вот я согласна. Лучше жить одной в тишине и спокойствии, чем жить ради ребенка с тем, с которым полный пипец. Меза вокруг глаз, очень больно. Не знаю, мне не больно, смотря какой коктейль. Есть, ну, коктейль витамины есть такие, что они немножко щипят, жгут. Возможно. Чисто гиалуронку, если в глазки колоть, вообще фигня, ничего не больно. Родной город Братск, да. Чё ты не скрись так? Дубль 25. Мне не с кем оставить Михаила, поэтому я не езжу на такие мероприятия. Потому что ребенка не с кем оставить мне. Какое у тебя питание? Ой, ребят, смешанное. То ем, то не ем, то готовлю что-нибудь, то заказываю пиццу. Все, больше у меня нет вариантов. Вчера, например, я ничего не готовила, я заказала пиццу. Съела 3 куска пиццы в 9 вечера. И сегодня с утра еще встала с вот таким животом. Такая тяжесть была. Вот. Нельзя есть на ночь. До этого я варила борщик. Ела, блин, всю неделю свой борщ. Ну вот еще недавно картошечку тушила с мясом. Ну, короче, я готовлю редко, но метко. Ну, что, для кого мне готовить? А правда, что ли, мета пробивается в Москве за счет трудолюбия? Блин, ну такое слово еще подобрали, мета. Да любой человек будет пробиваться в любом городе, если он не будет сидеть на жопе ровно, если у него есть цели, амбиции, там еще что-то. Конечно, там, ну, это очень сложно в любом случае что-то начинать, тем более в чужом городе, потому что здесь таких уже своих хватает, знаете. И, ну, как бы это не за раз там. Ну, какие-то денежки, конечно, можно зарабатывать, ну, там, не миллионы. А сын что? Сын ест в садике? Не, ну Мишке я готовлю. Вот что он меня попросит, там, то макарошки с котлеткой, то супчик, вот он тоже просит куриный. Сосиски тоже ему даю. А вот себе что-то не знаю. На Дом 2 не звали. Чем зарабатываешь? Я же говорю, магазин у меня корейской косметики. Плюс и ресницы наращиваю. Сколько еще ехать? Я даже не смотрю навигатор, мне страшно. Хотя можно. Мне ехать еще 50 минут. Я опоздала в садик. Вот он мне писал в 7, уже пишет в 7:10. Ну, я чувствую, дальше только хуже. Это ужас. Вот стоит вся трешка, ну не трешка, где Ривьера на Автозаводской, стоит вот это вот кусок, потом стоит Ленинский, вот я только его проехала, вообще наглухо. И стоит половина Киевки, как раз туда, куда мне надо. Потому что все прут, походу, на даче, там, за город, все тут, Сосалово. Да, интернет-магазин же, ребят, я очень часто показываю, отмечаю там ссылочки. Доставка Почты России 300 рублей. А в садике у кого ребенок, садик не закрывается? Там будут сидеть до последнего ребенка. Просто это стоит дополнительных денег. Выбирай другую дорогу. Нет другой дороги. Что, у тебя дура такая? Не выбрала бы другую?
Тут со всех щелей на эту Киевку съезжают, и везде пробка. Калушка тоже стоит, а у меня два варианта. Либо Киевка, либо Калушка. Что-то я залипла. За бабки будут сидеть с детьми. Конечно, будут. Есть и косметики. У меня косметика декоративная, ну, уходовая косметика для лица. У меня нету там тушь, помада, румяна, пудра. У меня даже тоналка, и то, блин, которая с коллагеном, ну, она питательная, лечебная. У меня машина автомат. Купила сама, накопила и купила. Оль, зрение плохое сейчас еще. Да я устала уже просто. Ну, к вечеру, да, глаза устают, у меня бывает плывет. Сейчас-то еще день, просто еще солнце светит. Ездю общим транспортом. Не хочу. На кой хер я тогда машину покупала? Не, ну понятно, что иногда проще на метро прыгнуть. Я просто реально, ну, вот в такую ситуацию уже давно не попадала, чтобы реально 3 часа я не могла бы доехать до дома, хотя мне ехать максимум 50 минут. 50 минут, а я 3 часа уже толкаюсь, почти что. Оль, не хочешь переехать? Переезд это тоже жопа. Виснет. Что там виснет?